Хочу вам немного рассказать о своей профессии. Моя профессия заключается в том, что к нам привозится карьера, руду кусками э, метр двадцать, которую мы э, поставляем на корпус крупного дробления на первую стадию, после чего получаем кусок 350 мм, после этого мы этот кусок подаем на вторую стадию дробления, после чего получаем кусок 70 мм, и после третьей фазы дробления мы получаем кусок 31,5 мм. Меня зовут Мазаров Сергей Викторович. Я работаю в компании Forex на дробильной обогатительной фабрике по профессии дробильщика. Между фазами дробления есть фаза грохочения. Грохочение заключается в том, что между сетами просеивается руда и все, что мелкое, идет у нас готовое на обогащение. Все, что крупнее материал, также подается заново в дробильную камеру для дробления и доходит до нужного нам размера. Дробилка это сама по себе такая бачкообразная форма у нее. В ней внутри есть подвижный конус, на котором есть брони и неподвижная часть. Когда идет вращение, качение руда давится об стенки одной брони об другую. Таким образом, мы получаем дробление руды и получаем ту фракцию, которая нам требуется в дальнейшем для обогащения. Процесс дробления сам по себе довольно простой, но без слаженности коллектива и хорошей работы и оборудования трудно было бы чего-то этого достичь. Я знаю, что в нашем коллективе очень профессиональные люди на высшем уровне.